толстую Бубу в переднюю и заперли за ней дверь на ключ. Буба ревела с визгом. Привет и прислушается, дошел ее рев до мамы. Но мама сидела у себя тихо и на Бубин рев не отзывалась. Прошла через переднюю Бонна и сказала с укором: «Ай, как стыдно, такая большая девочка и плачет». «Отстань, пожалуйста», — сердито оборвала ее Буба. «Я не себе плачу, а маме плачу». В конце концов, мама показалась в дверях передней. «Что случилось? От твоего визга у меня опять мигрень начнется. С чего ты ревешь?» «Мальчики, не хотел со мной играть!» Мама дернула дверь за ручку. «Заперто? Немедленно открыть! Как вы смеете запираться, слышите?» Дверь открылась. Два мрачных типа, 8 и 5 лет, оба курносые, оба хохлатые, молча сопели носами. «Отчего вы не хотите с Бубой играть? Как вам не стыдно обижать сестру?» «У нас война», — сказал старший тип. «Женщины войну не пускают». «Не пускают», — басно повторил младший. «Ой, ну, что за пустяки? Играйте, будто она генерал. Это ведь не настоящая война, это игра, область фантазии». Старший тип посмотрел на Бубу из-под лобья. «Да какой же она генерал? Она в юбке все время ревет». Мама увела Бубу. «Пойдем, Бубочка, я не хочу, чтобы ты играл с этими дурными мальчишками. Ты хорошая девочка, поиграй своей куколкой». Но Бубе хотя бы и приятно слышать, что она хорошая девочка. Совсем не хотелось играть с куколкой, когда мальчишки будут разделывать войну и лупить друг друга диванными подушками. Поэтому она хотя и пошла с мамой, но втянула голову в плечи, тоненько заплакала. У толстой Бубы была душа Жанны д'Арк, а тут извольте вертеть куколку. И главное, обидно то, что Петя по прозванию Пичуга младше нее и имеет право играть в войну. А она нет. От него совершенно невозможно перенести унижение. И вдруг котика вместе с Пичугой выгоняют ее вон и запирают за ней двери. И вот она сидит одна в детской и горько обдумывает свою неудачно сложившуюся жизнь. А в гостиной идет война. «Кто будет агрессором?» «О!» — басом заявляет Пичуга. «Ты? Ну хорошо!» Подозрительно быстро соглашается котика. «Ну тогда ложись на диван, а я буду тебя драть». «Почему?» — пугается Пичуга. «Да потому что агрессор подлец, его все ругают, ненавидят и истребляют». «Я не хочу!» — слабо защищается Пичуга. «Теперь поздно, ты сам заявил». Пичуга задумывается. «Хорошо», — решает он, — «а потом ты будешь агрессором». «Да ладно, ложись». Пичуга со вздохом ложится животом на диван. Котика с гиганьем налетает на него и прежде всего трет ему уши и трясет его за плечи. Пичуга сопит, терпит и думает: «Ладно, я тебе потом покажу». Наконец котику: «Ну, довольно. Игра кончена. Я устал. Мне надоело», — спокойно говорит котик. «Как кончено?» — пугается Пичуга. «Чего ты ревешь?» — холодно спрашивает котика. «Непременно хочешь играть? Ну, раз хочешь играть, давай начнем игру сначала. Ты опять будешь агрессор, ложись». «А тогда потом ты!» — расцветает Пичуга. «Да разумеется». «Ну погоди же ты!» — думает Пичуга и со вздохом деловито ложится. И снова котика натирает ему уши и лупит его подушкой. «Ну, будет с тебя. Вставай, игра кончена. Я устал. Мне надоело», — спокойно говорит котик. Пичуга молча распяливает рот, трясет головой, и по щекам его бегут крупные слезы. Рыдает он. Он понял, что торжествовать над врагом ему никогда не удастся. Какие-то могучие законы все время оборачиваются против него. И он ревел, бежал и даже топал ногами. Боже мой, что они здесь творят? Мама бежала в комнату. «Почему вы не можете играть по-человечески, а непременно как беглые каторжники? Пичуга, иди в детскую!» Детская.
выплыть, подсел к Бубе и осторожно потрогал за ногу ее куклу. В жесте там было раскаяние, была покорность и сознание безысходности. Жест говорил: «Сдаюсь, бери меня к себе». Но Буба быстро отодвинула куклину ногу, даже вытер ее своим рукавом, чтобы подчеркнуть свое отвращение к печуге. «Не смей, пожалуйста, трогать!» — говорила она с презрением. «Ты куклу не понимаешь, ты мужчина. Вот, так и нечего». Сергей Есенин. Песнь о собаке. Утром в ржаном закуте, где золотятся рогожи в ряд, семерых ощенила собака, рыжих, семерых щенят. До вечера она их ласкала, причесывая языком, и струился снежок под талой, под теплым ее животом. А вечером, когда куры обсиживают шесток, вышел хозяин хмурый, семерых всех поклал в мешок. По сугробам она бежала, поспевая за ним бежать. И так долго, долго дрожала воды, не замерзшая гладь. А когда чуть плелась обратно, слизывая пот с боков, показался ей месяц над хатой, одним из ее щенков. В синюю высь звонко глядела она скуля, а месяц скользил тонкий и скрылся за холм в полях. Глухо, как от подачки, когда бросят ей камень смех, покатились глаза собачьи золотыми звездами в снег.